Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. С кем будут серьезные отношения? Давайте посмотрим, кто этот мужчина, и подробно о нем, да? Загадайте, пожалуйста, на себя и загадайте, пожалуйста, свои временные рамки. Не загадывайте слишком короткий срок, в несколько суток, и не загадывайте слишком долгий, в несколько лет. Пусть это будет какой-то оптимальный срок. И пусть нужная и важная информация вас, мои дорогие хорошие, обязательно найдет. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Сейчас у нас скрытое то, о чем слышите узнать. Почему у вас два рыцаря вышло? Здесь два мужчины. Мои хорошие, вы, конечно, все у меня разные, но вот складывается такое ощущение, что вы будете выбирать между двух рыцарей, между двух мужчин. Один у вас справа, а другой слева. Тот, кто справа, он какой-то, мелкий, да, помельче будет, и лошадь у него поменьше, и сам он какой-то такой похудее будет, щупленький. А тот, кто слева, тут и лошадь мощная, и мужчина такой прям, знаете, как гора прям, да, серьезный претендент на вашу руку в сегодняшнем дне. Вот мне идет, что вы как будто бы только-только выздоровели от каких-то тревожных, печальных и трагичных событий в своей жизни. Возможно, вы вышли с трудом из очень болезненных отношений, возможно, вы что-то такое пережили, утрату, потерю, разбитые мечты, очень долго восстанавливались, очень долго пытались взять себя в руки и, как говорится, только-только начали жить по-настоящему, жить для себя. Также мне идет, что вы в сегодняшнем дне женщина, умудренная опытом, вы многое видели, знаете. И вы знаете, чего вы хотите. Самое главное, вы знаете, кого вы хотите видеть рядом с собой. То есть у вас конкретные есть требования, конкретные лекала, давайте скажем так, да, шаблон. И вы именно ищете мужчину не так, чтобы попробовать, да, испытать судьбу, в эту русскую рулетку сыграть, а вот мужчину конкретному, который соответствует всем вашим требованиям. Надо сказать, требования у вас не самые сложные, да, вы просто ищете адекватного, нормального мужчину, которого вы сможете и уважать, и ценить, да. Дураков терпеть не будете, к себе непотребного отношения терпеть не будете. И еще у вас какой-то пунктик по поводу привычек. Да, кто-то сказал, что все, с меня хватит тех, кто курит, другой сказал, с меня хватит тех, кто выпивает, азарт, эти компьютерные игры, не буду терпеть. И если вдруг я узнаю, что мужчина таким увлекается, сразу вычеркиваю, сразу нет. Также, мои хорошие, у кого-то еще отыграется, что у вас, как, знаете, период трансформации был. Вот вы для себя, да, говорите, это была трансформация. Я очень многое познала, да, возможно, вы что-то изучали, возможно, вы изучали себя, возможно, вы увлеклись психологией, кто-то эзотерикой, да, вы трансформировались и что-то новое изучили. Даже если вам кажется, что вы особо ничего не выучили, на самом деле эти знания уже проросли в вас. Конкретно проросли, и дальше будут плоды. Еще по поводу вас могу сказать, что вы человек очень самобытный, очень яркий. Вы всегда в центре внимания. О вас очень часто говорят, и говорят с большим удовольствием. Говорят не только плохое, но и хорошее. Вы человек, который пользуется уважением, своей добротой вы сделали себе имя. Знаете как? Возможно, вы помогаете, волонтерите животным, людям, неважно.
Вы вот как свою любовь даете тем, кто в ней нуждается. Кто-то из вас просто самая лучшая мама в мире, кто-то из вас самая лучшая дочь в мире, а кто-то совмещает, да, и лучшая дочь, и лучшая мама. Растите счастливых детей, ну, либо ваши родители постоянно вами хвастаются, потому что у них такая замечательная дочь. Еще, мои хорошие, я вижу, что у кого-то из вас была какая-то борьба за правду, за справедливость, тяжелая борьба, тяжелая, прям с надрывом вам далась. Но вот все, что могли, вы сделали. Вот мне идет, что прям выложились по полной, да. Результат вы уже какой-то получили, но он больше похож на промежуточный. Основной результат у вас придет под конец года. Это прям 100%. Так, еще кто-то сменил работу, либо вид деятельности, либо думает об этом. Ну, вам это по судьбе. И если еще не сменили, то точно смените. Также вижу, что у вас скоро какая-то новая подруга появится. Подруга вам под стать, кстати. Прям будет пользоваться у вас и уважением, и как доверием. Да, очень хорошая женщина идет к вам. Вы как-то и похожи, и разные. Но, с другой стороны, вам очень интересно будет с друг другом. И еще здесь показано, что вас помимо дружбы что-то еще будет объединять, что в будущем приобретет какой-то материальный окрас, да, материальные блага вам принесет. Так, по поводу мужчин. Ну, вот этот щупленький рыцарь, это мужчина, которого вы знаете. Вы его точно знаете. Вы его видели, видите, общаетесь, либо просто там иногда встречаетесь. Может быть, в одной компании, может быть, вместе работаете, может, по соседству живете. Возможно, этот рыцарь уже пытался к вам клинья подбивать. Может быть, не совсем удачно. Ну, мало ли бывает, да, может, вы держите его на длинном поводке. Вы понимаете, что вы ему нравитесь, но что-то есть, что смущает, да. Ну, либо, например, вы еще были не готовы вступить в новые отношения. То есть есть и плюсы, и есть минусы. Вы не спешите отвечать ему взаимностью, вы пытаетесь к нему присмотреться, пытаетесь найти в нем то, чтобы вас впечатлило. Мужчина мне идет в вашем сознании более как нейтральный. Нейтральный и все. Может быть, он кому-то нравится, может быть, там подружки по поводу этого мужчины ахают, охают. Но мне идет, что он самый обычный, рядовой, заурядный мужчина. Ну, как не ваш герой, да, не ваш. Ну, вы не та женщина, которая будет кого угодно принимать, да, лишь бы штаны носил, да, косой рябой, лишь бы мой. Нет, вы не такая. Вы уже эту стадию прошли. Вы уже конкретно знаете, кого вы хотите. Не хотите больше разочаровываться, не хотите мужчину на себе тащить, вкладываться в него, да. Сердце не хотите разбивать, ошибиться опять не хотите, поэтому вы очень осторожны. Вот мне идет, что у вас к нему при всех его положительных характеристиках, качествах, как будто бы сердце не совсем лежит. Да, он рядом, он там смотрит влюбленным взглядом, но вы такая, ну не знаю, ну не то, не мое, вот не ложится он мне на сердце. Может быть, да, вы встречаетесь, может быть, вы общаетесь, может быть, и не общаетесь, но то, что он у вас как влюблен, неровно дышит, это вы ощущаете просто вот на уровне подсознания. Может, уже и сказал вам, что да, он влюблен в вас. Он и не плохой, и не хороший. Он просто никакой. Для вас он просто никакой. Так, другой мужчина. Этот мужчина, он еще вам не знаком. Сразу хочу сказать, что мужчина, скорее всего, высокого роста и такого крепкого телосложения, потому что его горой показали. То есть, возможно, он качок, а возможно, вы маленькая такая хрупкая девушка, да, какая-то дюймовочка. А мужчина прям такой статный, рослый, плечи огромные, там, ручища огромные. Ну, прям такой, знаете, издалека видно. Грозный, да, у него лицо такое грозное, суровое, серьезный, он очень серьезный. Этот мужчина мне еще идет под огненным знаком. Огненный знак — это кто у нас? Львы, стрельцы и эти овны, да? Огненный знак мне идет.
Может быть, он действительно представитель огненного знака, но может быть, он в себе такие черты, как огненный знак, содержит. Да? Такой весь, знаете, красавчик, немножко эгоистичный, загорается, горит, добивается. Такой необычный человек, если честно. Человек, который имеет идею, ему хочется быть абсолютно стабильным, независимым. Еще мне идет, что вот он хочет жилье купить, дом, квартиру. Может быть, не только купить, там, построить дом мечты. А может быть, он просто мечтает о тихом семейном счастье, о доме, где его будет ждать любимая женщина, где там детки будут его ждать, ну, либо внуки. То есть такие мысли у него есть. Сразу хочу предупредить, что, конечно, характер у него прям такой сложный, да, сложный. И нужно будет искать подход. Могут быть из-за этого очень такие горячие ситуации. Но, с другой стороны, вам не будет скучно, да, потому что вы с ним как будто бы, ну, не знаю, как перченую еду пробуете, да, и не знаете, что вас ждет. Сейчас укушу кусочек, и что у меня там пожар случится, взрыв случится во рту, что случится, вот не знаете. Будет очень интересно. Вот настолько затянет, настолько мужчина непредсказуемый, вы прямо живете благодаря ему, да. А живете. Он умеет делать красивые жесты, он не жадный, он с фантазией, он может вас удивлять, ну просто вот до бесконечности. Каждый раз вы не сможете угадать, что он вам новенькое приготовит, либо что он сейчас выкинет. Способен действительно на безумные вещи. И этого драйва в вашей жизни никогда не было. То есть, ну, таких безумных мужчин у вас не было. Ну, были такие обычные, там, ну, может, с фантазией кто-то был, но так, что прям до безумия такого не было. То есть мужчина способен просто вот приехать к вам, привезти билеты и сказать: все, поехали. Ничего не бери, там все купим, да, поехали отдыхать, поехали то. Такой, знаете, непредсказуемый. Вот. Вы немножко будете в растерянном состоянии. С одной стороны, очень интересно, с другой стороны, непонятно, чего ждать. Мужчина, который имеет семью, но эта семья, она, скорее всего, как родительская, либо бывшая семья, они очень много из него выжимают, бьют на какие-то вот точки его болезненные, очень много от него берут. Берут, ну, не обязательно деньгами, может, временем берут. Но, опять же, это не так страшно, как казалось бы. И вот что мне еще идет, что, возможно, он привязан, да, к семье. Возможно, семья где-то живет, там, не там, где вы, а в другом месте. Он постоянно туда в разъездах, да, туда-сюда ездит, катается. И даже, знаете, до смешного. Вы живете недалеко друг от друга, но вы друг друга не встречали, потому что мужчина постоянно в каких-то разъездах. Что касается его работы, но он не создан для того, чтобы подчиняться. Скорее всего, какая-то управленческая должность. Ну, если, например, он там работает руками, то он уже какой-то мастер, и у него там есть команда, бригада, да, и они его слушаются. Может быть, он работает как фрилансер, да, сам себе. Берет там заказы, сам себе начальник, сам себе подчиненный. Ну и может быть менеджер, либо начальник там какого-нибудь там среднего звена, либо даже высшего звена. Ну, по крайней мере, он к этому стремится. У него харизма, он не будет никому подчиняться, а управленец из него действительно такой классный получится. Он умеет мотивировать людей, он умеет подавать пример. Вот с этим мужчиной, как я уже сказала, вы не знакомы, а встреча у вас может произойти в любой момент. Причем, ну, где угодно, в любой момент. Даже если бы я сейчас сказала, где и когда, вы все равно не смогли бы подготовиться. Здесь сама судьба как будто бы, ну, она не шутит, скорее всего, вы просто уверены, да, наверное, что нужно там выглядеть на все 100, чтобы мужчина влюбился, что нужно там прям быть при параде. А тут мне кажется, что все очень быстро произойдет, что вы еще будете думать: ну надо же, он меня там, ну, в простом одеянии увидел, там, без макияжа особого, без прически, и обратил на меня внимание. То есть это, как, знаете, приятный бонус. Когда он увидит вас в макияже, в красивой одежде, он там прям вообще будет охоть-ахоть, 1000 комплиментов вам скажет.
И вот с этим мужчиной тут еще как интимная жизнь будет гораздо поярче, поразнообразней. Вот он мужчина хоть куда в этом плане, очень тоже изобретательный и такой, знаете, неутомимый. У него там все в порядке с гормонами. Он женщин в этом плане уважает, не только о себе думает, но и о женщине думает. Знаете, как в личной жизни, как в интимной жизни, не в личной, а в интимной жизни, он еще тот дамский угодник. Такое с вами будет вытворять, о чем вы раньше никогда и не знали, и не слышали. Это, как, знаете, тоже приятный бонус. Так, девочки, что хочу сказать. Вот этого вы не хотите, но потому что он слишком какой-то никакой для вас. А этот вас пугает. Пугает своей непредсказуемостью, своим этим горячим потоком. И вы его считаете действительно каким-то взбалмошным, да, что вот прям бомба замедленного действия, и что от него ждать непонятно, но очень интересно. И вот такой выбор перед вами станет. И тот серьезно в вас заинтересованы, и тот готовы, мечтают, просят серьезных отношений. Но вот с этим мне почему-то идет, что у вас будет любовная связь, любовниками вы точно будете. А с этим вы все-таки его держите на расстоянии. Уж не знаю, насколько вы бессердечная дамочка, да. Вроде и нет ему не говорите, и да, не говорите. На расстоянии держите, но не отпускаете. А этот, да, он и не спросит, да. Он сам себе хозяин. Тут, понимаете, с ним не получится каких-то маневров. Еще мне идет, что этот мужчина, он одержим вот какими-то карьерными достижениями, высотами. Для него это стратегически важно, столько же важно, сколько и личная жизнь. Прям если он не будет развиваться, он зачахнет в прямом смысле слова. Поэтому вы должны быть готовы, что мужчина вот карьерист. Но тут много будет сомнений. Я даже вижу, что вы к кому-то будете обращаться, возможно, пойдете к гадалке, либо к экстрасенсу, для того, чтобы понять. Но выбор все-таки придется делать самой. Опять же, тут либо вы одного выбираете, либо другого выбираете, либо вы никого не выбираете и ждете другого человека. Никто давить на вас, в смысле там судьбы, не будет. Но мужчины, да, будут. Особенно вот этот яркий, огненный, вот он будет на вас давить, поддавливать. Не то чтобы давить, поддавливать. Вы не тот человек, на кого можно давить. Вы уже это все прошли, вы знаете, как с этим бороться. Ну вот я вижу в тот срок, который вы загадали для себя, видите, любовный треугольник. Одна женщина, вот он, этот мужчина, который у вас огонь, а это тот, которого уже знаете. Ну, даже здесь, видите, по картинкам, он такой огромный, а этот прям как ребенок по сравнению с ним. Вот, так что думайте и выбирайте. Смотрите, если у вас будет такая мысль, что вот выберу того, кто скромный, ну, типа тихая жизнь, да, семья как тихая гавань, я вам честно скажу, вам настолько это будет пресно, что вы будете ходить и беситься, вот будет раздражать вас этот спокойный муж, который прям такой, типа, как скажешь, как захочешь, не безинициативный, такой, знаете, без фантазии. Прям раздражать вас будет, да. То есть тихая жизнь, наверное, это не совсем ваш формат. Ну, либо как бы вы, когда попробуете, вам это не понравится. Все-таки вы более такая живая, яркая. Вам нужны эти эмоции, где вы горите, где вы там ошарашены, где вот там молнии бьют и солнце светит в одном моменте, да, вот это прям ваша стихия, хочется сказать. Там приключения всякие, да, спонтанные решения, действия, покупки, это больше как бы вам подойдет. Ну, а тут как бы серость, депрессия, сами понимаете, ничего хорошего. Но это просто было как подсказка. Опять же, никто не заставляет вас выбирать. Вы вольны поступать, как вам хочется. Хочется, да, вроде как два мужчины, но есть и плюсы, и минусы, и есть над чем подумать. Вот вы и будете думать. Но оба мужчины готовы
и мечтают пойти с вами в серьезные отношения. Причем не просто там встречаться, общаться, быть любовниками, а именно семейные отношения. Да? Вот, так что, девочки, вот такая информация. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.